Добрый день. Хотелось бы отметить, что в 2012 году, в принципе, поддерживается та же тенденция, которая сохранялась и в 2011 году. Это по восстановлению стабильности вообще банковской системы Украины. Об этом свидетельствуют несколько фактов, в том числе увеличение револютивного капитала, уставного капитала в этом году на сегодняшний момент более 4,5 миллиардов гривен. Это только прибыль банковской системы в целом. Вот. И как следствие, как следствие можно констатировать тот факт, что объем средств физлиц тоже вырос. За 2012 год в целом по банковской системе объем средств физлиц вырос на 17%. То есть это достаточно большая величина или 51 миллиард гривен. И достиг на сегодняшнее время 357 миллиардов гривен. То есть это в том числе показывает э, доверие со стороны населения банковской системе, финансовым учреждениям. Э, в том числе э, радует тот факт, что даже в период выборов, то есть традиционно в этот, ну, в такие периоды, э, население э, идут оттоки. Вот, в, этом году, в этом году этих оттоков не было. Это, наверное, в том числе, то есть это совместными усилиями достигнутой банковской системы, и регуляторов. Да? То есть со своей стороны Национальный банк фонд гарантирования сделали ряд мероприятий, в том числе вот, произошло увеличение э, суммы гарантирования до 200 тысяч, ну ряд других мероприятий. Это в целом по банковской системе. Если по конкретным вопросам, или это дальше уже при процессе дискуссии, давайте, все ли банки должны иметь право на привлечение вклада в население? Ну, согласно закону Украины о банках и банковской деятельности, все банки, которые имеют лицензию, имеют право. То есть есть банки, которые этим правом пользуются, ну практически все пользуются. Вот. То есть все банки имеют право привлекать вклад. Единственное, конечно, есть ограничения ограничения То есть вновь созданный банк в период первого года деятельности может привлекать вклады не более 50% от регулятивного капитала, второй год не более 100% от регулятивного капитала, и только на третий год он может, в случае, если он стабильно, хорошо работает, может уже без ограничений привлекать. Как повысить ответственность банков за средства вкладчиков? Ну, опять же, согласно закону, э целью банковского надзора, осуществляемой Национальным банком Украины, является стабильность банковской системы и защита интересов э укладчиков-кредиторов банка. Для этого у Национального банка есть ряд полномочий, которые позволяют ему в случае осуществления банком э рисковых операций ввести ряд ограничений, в том числе... Э приостановка или полная остановка приема вкладов физических лиц. Также, начиная с 2013 года, вводится новый норматив коэффициент соотношения регулятивного капитала к обязательствам. В том числе для банков, которые, так называемые, ощадные, у которых более 50%, ну, пассивная базы, это клады физлиц, более повышенный коэффициент. Ну, вкратце. Так. Мы не будем вас долго терзать, пока задам буквально один дополнительный вопрос, уточняющий. Вот Мнение регулятора по поводу вот ситуации. Не, не секрет, что в последнее время ситуация на ресурсном рынке была достаточно жесткой. Все это было связано в том числе с высокими девальвационными настроениями, с которыми, в общем-то, на сегодняшний день система... И регулятор, мы надеемся, справляется достаточно успешно. Тем не менее, это привело к тому, что депозитные ставки у многих банков стали достаточно высокими. Уже сегодня можно видеть объявление у некоторых банков в районе 30% годовых привлечения вкладов, как вот регулятор оценивает эту ситуацию, тревожит она его, беспокоит, и необходимо ли и вкладчикам, и может быть и национальному банку более пристально смотреть из-за и за ресурсной политикой подобных учреждений, и за их рыночной рыночной политикой, состоянием ликвидности, качества активов, вот что-то в этом роде.